праздники были омрачены как для нашей области, так и для всей Украины теми событиями, которые произошли на прошлой неделе, а именно 4 терактами. Вы знаете, сегодня многие из политиков делают заявления, глубокомысленно заявляя, к примеру, делая политические заявления, что теракты выгодны той или иной политической силе. Я не хочу быть циником, не хочу делать политических заявлений о том, что это выгодно власти для того, чтобы отвлечь мнение от главной нашей заключенной в Украине, потому что с моей точки зрения самое главное это то, что фактически обошлось без жертв. К сожалению, да, были те, кто ранены, но самое главное, что удалось сохранить жизни. Но какие выводы мы можем сделать из тех событий, которые произошли в Днепропетровске? К сожалению, мы видим, что государство, в основе которого стоит капитал, капиталистическое государство фактически не в состоянии бороться с терроризмом. Потому что мы это видим как на примере развитых стран, таких как США, Испания, так и на примере таких стран, как Россия, Украина, Иран, Ближний Восток и так далее. Из-за чего это происходит? Это происходит из-за того, что фактически сам по себе терроризм в его нынешнем виде является порождением самой капиталистической системы. Потому что ни для кого не секрет, что история того же самого Усамы бен Ладена берет начало из здания ЦРУ. Потому что американцы, когда началась война в Афганистане, создали этот проект для того, чтобы он боролся с советскими солдатами в Афганистане и в Пакистане. К сожалению, мы можем отметить, что на сегодня терроризм фактически стал символом нынешней эпохи. Мы видим, что фактически террористы являются в большинстве своем безнаказанными. Фактически мы видим, что терроризм используется в определенных политических целях. Ну и самое главное, что мы отмечаем, что люди не могут себя чувствовать защищенными и в любой момент могут подвергнуться опасности в виде терактов. То, что мы и увидели в городе Днепропетровске. Конечно, результатом этих терактов и их предпосылкой является то, что, к сожалению, в Украине есть культ вседозволенности, безнаказанности. С экранов телевидения мы видим примеры насилия, мы видим, что в интернете можно на специальных сайтах почерпнуть для себя, например, рецепт, как сделать взрывчатку и так далее. Конечно, здесь государство должно взяться за то, чтобы ввести определенные ограничения, для того, чтобы дети не могли видеть насилие, для того, чтобы были ограничены доступы на определенные сайты в интернете. Потому что если этого не будет, то фактически в Украине могут появиться такие примеры, как Брейвик, который в развитой Европе, и то, куда нас сегодня пытается ввести власть, и мы видим, что человек, который уничтожил около сотни молодых людей, фактически сегодня в Норвегии чувствует себя абсолютно спокойно, общается через интернет с российскими скинхедами и, я так понимаю, что не ощущает своей вины. И это опять же та же самая проблема, которую мы, коммунисты, поднимаем уже давно, это проблема введения в Украине смертной казни за особо тяжкие преступления. Потому что на примере Европы мы видим, что даже если человека посадят в тюрьму пожизненно, то он все равно не будет чувствовать той ответственности за те преступления, которые он совершает. Конечно, безусловно, сегодня этот вопрос один из самых важных, потому что впереди Евро-2012, и не хотелось бы, чтобы этот праздник превратился в то, во что превратилась Мюнхенская Олимпиада 1972 года, когда она была омрачена терактом в деревне израильских спортсменов. Поэтому я думаю, что сегодня все силовые структуры, как области, так и Украины, должны приложить максимум усилий для того, чтобы навести порядок и обеспечить безопасность всем туристам, которые будут принимать участие в Евро-2012 в качестве зрителей.
Я общался с профессионалами из милиции, из медицинской сферы, и мне хотелось бы отметить, что несмотря на то, что было ранено 30 человек во время этих 4 терактов, все-таки милиция сработала с точки зрения специалистов очень хорошо. То есть во время первых 2 терактов пострадали 29 человек, во время 3-го и 4-го пострадал только 1 человек. Это означает, что милиции удалось оградить наших граждан от этих взрывов, потому что по информации, вот та, которая есть у меня, 3-й и 4-й взрыв были намного мощнее, чем 1-й и 2-й. Если бы это произошло рядом с людьми, то фактически могли бы быть даже и жертвы, и летальные исходы. И, конечно, хотелось бы поблагодарить наших медиков, которые в больнице Мечникова проявили профессионализм, несмотря на ту реформу, которая проводится в нашей области здравоохранения, и спасли зрение для молодой девушки, ну и вообще проявили высокий уровень профессионализма и ответственности во время этих терактов. Ну и я повторюсь еще раз, главный вывод, который следует, это то, что необходимо усиливать ответственность государства, и необходимо, чтобы государство жестко контролировало подобные ситуации, чтобы они не повторялись больше ни в Днепропетровске, ни в целом по Украине.